Садовое товарищество Лукоморье. Два кондиционера Грей. Один на втором этаже. Здесь повесили. Питание на розетку. Коробом ушли в сторону. Вышли на улицу и блок под окном. Это на втором этаже. Тоже над дверями. Тоже короб пошел. Но вышли на улицу. Здесь питание на розетку. Вот у нас два блока на улице. Один мы опустились коробом под окно. Вторым вышли на улицу и повесили блок.